Надоело бороться с храпом? Снорекс. Вы забудете о плохом сне навсегда. Вы можете сколько угодно все отрицать, но у вас есть эта проблема, вы это знаете. Читайте дальше, чтобы избавиться от храпа навсегда. Облегчает носовое дыхание. Стимулирует функции дыхательной мускулатуры. Уменьшает выделение слизистых. Увеличивает эластичность и упругость мышц мягкого неба. Уменьшает объем лимфоидной ткани глоточной миндалины. Причины возникновения храпа. Слабые мышцы мягкого неба. Поток воздуха, проходящий через суженные дыхательные пути, заставляет мягкие ткани стучаться друг о друга, что приводит к их травмированию. Лишний весовой он способен затруднить дыхание во время сна из-за высокого положения диафрагмы. Хроническая усталость. Провоцирует хроническое кислородное голодание. Нарушения сердечно-сосудистой системы. Могут привести к синдрому обструктивного апноэ. Вредные привычки, курение, алкоголь вызывают